Здравствуйте, уважаемые телезрители! Телекомпания ⁇ Свободное телевидение ⁇ представляет телепередачу ⁇ Горячее и острое ⁇ Наши герои готовят свои любимые первые блюда, а на второе рассказывают о своей интимной жизни. Или наоборот, на второе рассказывают, а на первое готовят. Но это не важно, ведь сегодня у нас очень необычный гость. Это не эстрадная звезда. Это не известный политик. Это самая обычная, наша родная русская бабушка из села Кукуева. Итак, встречайте, Маргарита Илларионовна! пришло вас поприветствовать? А? Говорю, сколько людей пришло вас поприветствовать? Вот и господи! Наверное, никогда столько не видели? Да нет, не за то, что я удивляюсь, а за то, что не пойму никак. Одежда у тебя вроде бы женская, а голос низкий. Ты кто? Мужик или баба? Ну, это еще как посмотреть. А вообще-то я уже и сам запутался. Но не важно. Ведь давайте все-таки начинать наше шоу! Нет, он полный идиот. Он дебил. Весело смеется своим собственным шутом. С каждой передачей становится все живнее и бездарнее. Улыбается, как будто мы подарили электрический чай. Два чая. Он стареет. Лысей спивается. Да что греха треть, уже давно спит. Но все равно держится молодцом. Когда? Хмелится. Замажет синяки под глазами, влезет в костюм, с трудом застегнет на себе пиджак, возьмет микрофон в руку, в дрожащую руку, угу. замажет синяки под глазами, сглотнет табачную слюну. натянет на лицо сладкую улыбку и скажет. Здравствуйте, дорогие мои! Я зовут Ярый солнце и едва одетых девушек. Где? Убежаю, вырываю руку капульку! дистанционного управления. Ваша задача, чтобы они попали на новую передачу второго канала от рты и так просидели все 45 минут перед экраном. Чтобы э, о, глава семейства, такой-то Вася Буткин, забыл про стакан водки, который он держит в руке. Забыть про водку. Ах ты, башец! Вальку беленькую откуда-то вытащил. Куда, <свес> да он тогда был на молодой обществе! А еще не ссоритесь, а? За видеокамер? Ага. Подумал. Действительно лучше. Ну вот, видишь. Между прочим, это же книга. Если я, я говорю то, что думаю, меня бы давным-давно четвертовали бы на красной площади. Естественно, ты возьмешь котеночка домой. Каким он будет по счету? Сто двадцатым? Всего лишь седьмым. И, между прочим, это она. Я назову ее маму. Потому что, когда мимо подходила, она так жалобно мила. знаешь, я была согласна жить с тобой без штампа в паспорте. Но ты затеял этот поход в ЗАГС, как у нормальных людей. Винка, все было вполне серьезно. За исключением того, что ты ушел свадьбу, с свадьбы. С бланком заявления. Жених ушел в уборную и не вернул в какое положение ты меня поставил, с какой мерзкой улыбкой меня потом успокаивала тетка в кабинете. Сказать, что передачка наша была совершенно, нет, этого я сказать не могу. Были в ней, конечно, и свои проколы, ну там, ну, удачно озвученные видео, шуточки плоские, но это все вина автора, ребятки, Автор наша с вами вина. Э! были даже бесспорные удачи, да. во всех есть, а в наших то еще нет. Ну и потом у нас это будет целое движение. А, а называться все это будет, я думаю, надо. Что ты думаешь, надо? Я не думаю, что что-то надо. А называться передача будет на до. Народные. Маргарита, э, Маргарита Ларионовна. Маргарита Ларионовна. И Маргарита. Странно. Где это? Мне сказали, что она целыми днями сидит вот на этом самом месте и кормит голубей. Маргарита Ларионовна! Маргарита Ларионовна! все, все, перехожу к делу. Я у него полдня у帥, э, в приемной просидел. в Аргутинском ваш сценарий очень понравился. Yes! Uh -huh! как, как, поменять название? У них может и предложение есть? Есть. Yes. Программа будет называться «Шторы и шарики». Это не быстримо, это абсурд. Почему? <вот> э -э -э название такой программы можно э -э -э обыграть. -э обы Например, откройте свои шторы и полюбуйтесь на наши. А, Подожди, почему тогда ты с ним сам не хочешь поговорить? <Allāh> это забавно. Ну ты знаешь, я, я человек душевный. Я с не переношу. Ну, ну, мы с тобой понимаем, чего твой друг стоит. А <пал>. в этом представляешь, Вышел с машины, подскользнулся и упал как в этом дурацком домашнем видео. Боря, Боря, ты, ты был в Воркуте? Если... Был, был, -бы -бы. А почему мы там с тобой не встретились? А а я? Не думал, что ты ведь тебя принял? Да, принял. Как это так? Как же? А меня не... Представляешь, мне это секретарша в белом таком баричке опять. Ну, вы знаете, в ближайшее время может нас принять. Что это вообще значит в ближайшее время? Это как, когда? Это так как красиво, медленно, медленно. нежно обняться. Что-то шепчут друг дружке разбитыми губами, слова любви. И заплывшие глаза смотрят так нет. Но какой-то мужик хочет разузить. Это рэпер, он не подлец, смотри, добился все все-таки своего. Здоровье не позволяет. А знаешь что? Ты плюнь на свое здоровье.

времени у него меня не было. Но сейчас я слышу, все у меня мониторы и Они на мои слушают. Кстати, но они вдоль про собачку слышат. Он не не считает, что он жалкий кредит, который закончил театральный институт и попал в объективы телекамер каким-то нелепым, случайным образом. Да, и еще потому, что вы выбираете богатых собутыльников. Понимаешь, этот фигней, этот бездарный карлик. пойми, э, просто отпуск у нас попадает э, в одно и то же время. Мы оба любим курсов, и совершенно случайно мы взяли билет за да, водо купе в поезд. Друг мой, кто же это смешно разбились и давили всех на своем пути, а потом вдруг взяли и вымерли. что вы просмотрели развлекательно познавальное шоу свободное телевидение. И нам, как его авторам, естественно, не терпится узнать, пришлось ли оно вам по вкусу. Но, к сожалению, в данный момент нас с вами разделяет экран. Говорю, вам понравилось? Что? Ну, то, что вы сейчас увидели? А, эту мерзость. Одно слово. Позвольте узнать почему? одного. Возились-возились, битых два часа, а под конец и совсем совесть потеряли. Да. Если у вас все здесь такие, то я телевизор в жизни больше никогда не включу. Э -э, ну, я бы, конечно, не стал говорить за всех, но такие случаи бывают. А мне дело мало, что там у тебя бывает. Ты мне красивую должен показывать, чтобы в конце, ну, без полности, чтобы ты и ну, дальше жили крепко. Ну, поймите, это ведь будет неправда. А мне твоя правда и не, не нужна.